привет! Решил записать свой самый первый влог наконец-то. Много всего у нас в жизни происходит постоянно, и хочется как-то поделиться с этим совсем. Сейчас мы едем в Вегас. Один из поводов поехать на наш фильм, который мы делали, сейчас будут показывать на фестивале Optima Film Festival на 7 вечера. Сейчас 4:30. Еще несколько часов ехать, будем стараться успеть. Так, доехали до Вегаса, находимся на фильм-фестивале от Optima, прямо в СЛС отеля. Вот, сегодня наш фильм будут показывать здесь. Фильм номинирован на лучший шорт-фильм на этом фестивале. Вот, будем надеяться на победу, но посмотрим. Good evening, everyone, and welcome to the second annual Optima Film Festival. We'd also like to thank all the people who sent in great films. And now we're going to kick it off. Have a great night. We're going to have two categories, action cam and short film. The short film finalists are Jesse Wood, TJ Gallant, Steve Kettner, Danny Puckett, Pavel Suslov, Eric White, Taylor Best, Taylor McGowan, Pavel Suslov. It's a bit of a ritual for me when I know that I'm going to be riding my bike. I have the same drink, I put on the same outfit the same way at the same time. My heart starts to beat a little bit quicker. I put on a certain song that I always like to write from the beginning. I take a few deep breaths. The short film winner is Eric White. Вот, к сожалению, не взяли первое место, взяли только второе, но мы не расстраиваемся, идем дальше. Впереди еще очень много фестивалей, возможно, наград, будем надеяться. Данное мероприятие прошло отлично. Ведущим оказался Дэвид Фрайбургер, довольно известная личность, он ведет свое шоу на ютубе, называется Roadkill. Был редактором Hot Rod Magazine, очень открытый, очень позитивный мужичок, с ним пообщались на всякие разные темы. Он у меня взял интервью, тоже был очень рад. Вот. Но мы двигаемся вперед. Вернулись из Лас-Вегаса. К сожалению, на выставку SEMA мы не попали. По возвращению в Лос-Анджелес нас ждало вот это. Машину нам выдали на 3 дня. За 3 дня у нас есть 300 миль. Мы должны объехать разные локации в Лос-Анджелесе и, собственно говоря, сделать несколько фоток, фотоотчет об этой машине. Будет небольшой тест-драйв от Ксюхи. Как? Ксюх? Не очень удобно. Места мало? Неудобно. Неудобно? Ну да, садиться, конечно, жесть сюда. Здесь есть такая кнопочка, зажимаем ее секунду, и у нас включается Dynamic Mode.
Меняется настройка подвески, меняется настройка переключения. Не забудь пристегнуться. Не участвовать в блоге. Ужасно скучно ехать здесь с тобой. Да вообще. На видео скорость вообще не чувствуется, но это жесть. Немножко Ксюх. нестабильно было. Это нельзя включать блок, а то если мама увидит. Значит, на машине нет гидроусилителя руля, поэтому приходится очень жестко крутить руль. Как ощущение? Не очень. Я очень расстроена. Почему? Потому что здесь всего лишь 55 миль в час можно ехать. А хочется сколько? 70 было мало. 70 было мало? По управляемости как машина? Очень четко. Заглуши. Очень четко вообще. Очень четко. Четко. Ясно. То есть впечатление обалдеть. Да. Охренеть. Или что еще? Очень круто. Вот, а не нравилось кому-то. Короче, у нас эта машина была на тесте 3 дня. За 3 дня мы успели проехать по пробкам, по городу, по серпантинам, по хайвеям, по фривеям. И сразу можно сказать, что эта машина не для пробок, не для города. Болит спина, болит голова, все тело ломит, руки болят, потому что постоянно переключение, жесткая подвеска, тырканье, толкания какие-то. Хрень какая-то. На машине практически невозможно ехать в пробке, потому что просто вот она для этого не предназначена. Она хочет, чтобы ты нажал на газ на ней, нажал на газ, вошел в поворот, поехал по какому-нибудь серпантину. Для серпантинов, для горной дороги эта машина идеальная. Идеальная подвеска, идеальная рулежка. Она стоит на дороге просто как влитая. Любая скорость, поворот прощает абсолютно все. Есть 3 режима. Режим обычный, normal mode, есть dynamic mode. Меняется рулежка, меняется передаточное соотношение, меняется работа коробки. И есть racing mode, где ты можешь переключать только лепестками и отключается система стабилизации. В рейсинг мод машина становится просто космическая. Посмотрим, какой у нее багажник, что в салоне вообще примерно. Значит, открывается багажник у нас так, ни с ключа, ни сзади, никаким образом ничего не действует, только вот рычажок. Дергаем рычажок, открываем, и все думают, что здесь мотор, но нет, здесь багажник. Значит, нет никаких пружин. Значит, классическая система, оп, подпорочка. Сядь сейчас в багажник прям туда жопой. Так, сейчас вот здесь у нас есть рамка для номера, но сейчас я попробую сесть в багажник, чтобы вы поняли, какого он размера. Ай, блин. Так, в принципе, вот багажник, то есть я даже сюда не могу поместиться, это уже о многом говорит. Зато помещается двигатель. В принципе, он и занимает большую часть этого пространства. 4 цилиндра, литр 75, турбина. Так, закрываем багажник, подпорочка. Крышка довольно тяжелая. Так. Покажи карбон в салоне весь. В машине установлен карбоновый монокок. Такой же точно ставится на лампе, на более дорогих машинах, на Макларене. Но эта машина гораздо меньше. И это реально ощущается. Машина весит где-то 900 килограмм. На 900 килограмм такого двигателя это за глаза. Машина, я даже не могу описать словами, то есть она абсолютно непрактичная, она неудобная, она некомфортная, она маленькая, в ней нет места для вещей. Но когда садишься за руль, выезжаешь на серпантин, на горную дорогу, ты забываешь обо всем, забываешь о спине, забываешь о голове. Ты концентрируешься только на дорогу, только на машину, только на рулежку, и ты получаешь исключительное удовольствие от вождения. Естественно, сиденья механические, никакой электрики. Все очень спартанское и очень эстетичное. Такой вот выхлоп. Выхлоп стандартный, но для этой машины этот выхлоп очень неплохой. В принципе, я бы поменял, наверное, если бы это была моя машина.
я бы поставил сразу бы первым делом другой выхлоп, чтобы была отсечка, были отстрелы. Но, в принципе, этого хватает тоже за глаза. Пробуем залезть в салон. Так, значит, оп. Такая система, не очень удобная, но быстро привыкаешь. Что у нас есть в салоне? В салоне у нас есть ручник. Без него никак, потому что здесь нету паркинга. Здесь приходится ставить на нейтраль, ставишь на ручник. Мы видим переключение передач. Значит, драйв, нейтраль, задняя, выбор ручной или мануальный. Джойстик переключения режимов. Есть несколько режимов. Есть нейтральный, в принципе, повседневно наездный. Есть Dynamic Mode, более для такого более динамичной езды, то есть серпантины какие-то, хайвей. И есть Racing Mode, где отключается система стабилизации, включается только ручное переключение передач. На мой взгляд, самый интересный режим, чтобы испытать эту машину по полной программе. Пускание стекол и регулировка зеркал. Все. Кондиционер, печка, обдув, внутренний воздух, внешний воздух, центральный замок, подогрев заднего стекла даже есть, ничего себе. Не знал. Заднее стекло-то есть? Заднее стекло, да, но оно есть, но его как бы нет. В принципе, и все. В этой машине больше ничего нету, никаких. Есть магнитула, она как-то не очень хорошо работает, но, в принципе, она и не нужна здесь. Здесь ты должен слушать звук двигателя. Вот еще очень интересная вещь. Это единственный бардачок в машине, потому что на месте бардачка здесь ничего нету, пусто. Вот бардачок, значит, размером примерно с кулак. Вот, поместить можно кулак, да. 2 подстаканника, прикуриватель. Все. Все, реально все. Козырьки. Козырьков тоже нет. Что можем сказать о машине? Просто общее впечатление. Машина не для города, не для пробок, не на каждый день. Она некомфортная, она маленькая, она неудобная. Но выезжаешь на серпантин, на горную дорогу, и ты забываешь обо всем. Эта машина создана исключительно для этих условий. Для трека и для серпантина. Это ее стихия. Бомба. Просто...